Я на этой неделе запрещаю тобі виходить з дому. Виходить з дому і лазить по магазинам. Тому що я краєм глаза чув, що в магазині Єва на этой неделе акції. Акції на декоративну косметику. Поэтому, поскольку тобі немає чого декорувати уже в твої 102 года, по магазинам шляться не надо. Не надо ти грошики, триньки, бреньки, папкині. Ты диви, яка. Я знаю, что ты уже настроилась на это. Карандаш для бровей, линейка есть, и этого достаточно. И достаточно. Бровки нарисовала, и хорошо, потому что тут я согласен, конечно же, конечно же. Я тебя и сам без бровей нарисованных иногда побаиваюсь. Ой, ой, юмор.